Ревиномодность, и украинская Ассоциация поддержка, заключена в грамоте ВВЭП и член координационного комитета, которые собираются внести в этот закон. Так вот, вы очень хорошо закончили, что это дело личных людей, а сейчас хочу как оно было, до принятия этого ужасного закона. Я не могу назвать его по-другому, потому что сейчас нет волонтеров в Украине, ноль волонтеров в Украине. Что стать волонтером? это официально, это должны не специально по нашим органам, это специальное орган, Волонтерских в Украине нет, волонтеров в Украине нет. И вот мы, в том числе, принимаем волонтеров, которые финансируются из европейской комиссии, которые принадлежат к нам в работу, работают в детском доме. Мы не можем им раскрыть визы, потому что мы не волонтерская организация, потому что есть этот ужасный закон. До этого было все прекрасно, сейчас мы вовлекаем европейскую комиссию, это, это достаточно очень сложно, И очень сложно. Осенью шведов депортировали, гражданин европейского шведов депортировали из Украины. Может быть, вы должны помнить эту историю, это было очень Его подтали. Это первое, что хотел сказать. И тут помощь государства иногда уже было, легче без помощи государства, сейчас как когда... Это первое. Второе, я не знаю, этот закон мы внесли, по-моему, изменить еще в ноябре, а на конце нашей комитете проголосовали, до сих пор ничего не делают. ну, никто ничего не делает, потому что сейчас, вот они решают выборы, надо или надо, И общественные организации и считают, что они все умеют работать с волонтерами. Потом к нам приходят волонтеры, которые там над ними поездивались, и у них только осталось, знаете, такое послевкусие, после которого ничего не хочется. И слово волонтеры, у них просто было прекрасная тряпка для рука. И такого очень много. Я не хочу называть эти фонды, это достаточно известные большие фонды. Мы были сами в шоке, когда они заставляли волонтеров, заставляли работать жареет, жар... да, время жары, когда плюс 35, я снимаю вообще воды, я говорю, ну, не 5 вот, а что у нас на карате воды, или работают, ну, то есть, понимаете, понятие все-таки еще, в обществе достаточно очень странное, что он делает либо раб, либо из этой страны слон Бога, то есть, у нас нет какого-то правильного понимания, да, правильного института, то есть, нет правильного понятия, что такое по он человек приходит и сам помогает, да, хорошо, вот я захотела, проснулась, пошла помогла детям собакам. Прекрасно. Но это не так э, как не знаю, как это Не стало и То есть нельзя мы это что не сможем развиваться, если мы будем говорить, что хорошо развиваться, хорошо один раз пойти по это прекрасно. Но развития не будет.